2 апреля во Дворце спорта более 60 учебных заведений и учреждений Слобожанщины приняли участие в 7-й межрегиональной выставке с международным участием «Образование Слобожанщины и киберпространстве 2015» при поддержке Харьковской областной государственной администрации. Главное задание выставки – проинформировать абитуриентов, майбутних потенциальных э, поступаючих у вищі навчальні заклади про можливості, перспективи, про кращий досвід, який є, і відповідно всіх запросити до своїх закладів на навчання, і в тому числі є і зарубіжні вузи. Якщо буде бажання в зарубіжні, можна познайомитись із їхнім досвідом. Харьковский национальный университет радиоэлектроники – постоянный участник выставки образования слабожанщин». Это вуз четвертого самого высокого уровня аккредитации. Лидер среди технических вузов Украины по подготовке высококвалифицированных специалистов в области радиоэлектроники и информационных технологий. На выставке университет представил информацию о 22 направлениях подготовки специалистов и магистров по 39 специальностям из 10 отраслей знаний. У 2014 році наш університет став одним із лідерів серед IT-вишів за рейтингом найбільшого українського співтовариства програмістів до UA. Цікаво, що найвищий бал за співпрацю з роботодавцями отримав саме наш університет. На міжнародній виставці сучасні заклади освіти. Яка проходила нещодавно в місті Києві під егідою Міністерства освіти і науки України, наш університет отримав на вищу нагороду, а саме гран-Прі, лідер наукової та науково-технічної діяльності. Сьогодні ми запрошуємо учнів шкіл. Відвідати нашу спецекспозицію кіберпростір, де усі бажаючі зможуть взяти участь у активних кіберспортивних іграх, а також знайомитись з досягненнями нашого університету в кібергалузі. В выставке «Образование слабожанщины» приняли участие четыре зарубежных вуза. Среди них – Университет экологии и менеджмента из Варшавы, Польша. Есть желание начать сотрудничество с вами. И из нашей страны такие желания есть, из вашей страны, я так понимаю. Потому наша встреча – это первая встреча. Так что больше будем знать после, после разговоров о сотрудничестве. Ну, наверное, мы открыти на разные сферы сотрудничества, я имею в виду научные сферы, тоже обмены студентов, можно тоже поговорить по поводу подвойных дипломов. Но что нам получится, посмотрим в будущем. Университет радиоэлектроники креативно подошел к участию в выставке. В холле Дворца спорта ВОЗ организовал настоящее киберсоревнование. Любой желающий мог поиграть в теннис, сразиться на боксерском ринге, пострелять в виртуальном тире. Вот так, на практическом примере, будущие абитуриенты смогли погрузиться в киберпространство и почувствовать интерес к одному из направлений подготовки в ХНУРе. Здесь очень хорошая выставка, я много чего узнал, ну, хорошую информацию дают вузы предоставляют информацию, подходят каждому, можно задать вопросы, они ответят вам. В будущем хотел бы стать студентом ПРЭ и освоить профессию программиста. Я буду выбирать свой майбутний начальный заклад, куда буду поступать майбутнему, И тут же я беру свою профессию. Я бы хотела подыскать какой-нибудь университет после 11 класса, и мне выдали множество буклетов. Я собираюсь поступать. Я очень хочу стать программистом, потому что это очень интересно, и я думаю, это перспективно очень, вот. И поэтому ну, я бы хотел поступить в то заведение учебное, которое правда даст мне то образование, которое, которое мне нужно, вот. И я хотел бы поступить, да. Теперь буду думать о том, чтобы поступить в Харьковский национальный университет радиоэлектроники. Да. Нория всегда активно использует любую возможность, чтобы проинформировать абитуриентов о возможностях получения качественного современного образования по одной из специальностей в стенах вуза. Возле экспозиции Университета радиоэлектроники посетители выставки смогли подробно узнать о достижениях вуза, направлениях подготовки, особенностях вступительной кампании. В этом году мы даже расширили нашу экспозицию «Киберпростер», и организаторы выставки с гордостью предоставили нам право полностью возглавить и провести спецэкспозицию «Киберпростер». Это не случайно, ведь наш университет является не просто лучшим техническим университетом, он лучший во всех сферах. И мы сегодня демонстрируем нашим потенциальным абитуриентам не только наши научные разработки, демонстрируем наших активных студентов. И я уверен, что им понравится наш ВУЗ. И они с удовольствием подадут документы на поступление в лучший технический университет Украины.